Привет, дорогой друг. Ну что, окунулся в учебу? Понял, что такое матан, диффура, интегралы? Голова идет кругом? Знаешь, как легко расслабиться? Переключиться на что-то другое. Отличный способ театр. Почему театр? Да потому что театр становится все ближе и ближе к молодежи. А вот как он это делает, узнаем прямо сейчас. Отличным примером является театр «Миниатюр Камин». Это молодой и по-хорошему наглый коллектив, который стремится возродить театральное наследие Аркадия Исааковича Райкина. Ну что ж, а вот и звонок на спектакль. У нас есть билет, есть зритель, мы можем отправляться со всеми. Пойдем. Нам удалось попасть на самое настоящее море. Именно так и назывался спектакль. С первых минут ты окунаешься с головой в ту самую теплую атмосферу из твоего детства. И во время всего спектакля тебя не отпускает до самого конца. Спектакль смотрится легко и позитивно. Ты получаешь полный спектр самых разных эмоций. Очень позитивное настроение, прям после работы погрузился в эту атмосферу. И очень приятно видеть заряженных таких ребят, очень классно было. Я очень рада, что я всем пришла и благодарна театру «Камин». Я просто восхищалась игрой актеров, тому как это моментальное перевоплощение. Это просто, не знаю, это прекрасно. Это потрясающе. На данный момент это самый восхитительный спектакль. Я не умаляю достоинств предыдущих, но на данный момент это самый потрясающий. Мы смеялись до слез, и я уверен, что у ребят, моих товарищей, будет огромный успех. Я всячески их поддерживаю и готов поддерживать в дальнейшем. Я думаю, что студентам будет интересно. И в целом это потрясающее культурное событие, я считаю, театр «Камин». Поэтому студентам имени Баумана, они очень культурные люди, очень любят культурный досуг. Им будет очень полезно, я знаю. Очень легко, непринужденно, весело. Как бы время пролетело незаметно. Всем советую посмотреть, легко проведут время, с интересом, не пожалеют. А вот как художественный руководитель, вы, получается, ставили, соответственно, спектакль, грубо говоря. Грубо это делал невоспитанно, ругался. Мне кажется, это большая проблема, что сейчас молодежи нет в театральных залах, и мы как раз эту ситуацию пытаемся исправлять. Что может притянуть? Вечные темы, которые волнуют всех, и мне бы хотелось, чтобы разговоры на эти темы и ответы на вопросы, которые возникают, были в доступной форме. Почему вы должны прийти к нам в театр? Потому что мы классные ребята. Мы театр, который старается говорить действительно на одном языке с аудиторией. Это был спектакль «Море». Театр «Миниатюр Камин». Это было ярко, круто. А самое главное, если бы ты был здесь, то ты бы улыбался. А мне остается лишь одно. Смотри, бит! Будь в курсе.